Не знаю, что бы я без вас делала. Меня зовут Лили Колсон. Мне 18 лет. И я не знаю, переживу ли эту ночь. Весь чертов город хочет нас убить. Кто-то скажет, что все потому, что они считают меня виновной. Или потому, что я шлюха, аморальная разрушительница семьи, и что я все это заслужила. Но ведь это не я взламывала телефоны. Не я, и я не знаю, кто это сделал. А по поводу шлюхи и разрушительницы семьи, да. Но от этого вы сами не стали святыми. Наоборот, все беды от вашего ханжества и лицемерия. Вы не можете жить по собственным правилам, но вы притворяетесь, что можете. Это ваш мир. Вы его создали. Если он слишком суров, разрушьте его нахрен. А не вините меня. Не вымещайте на мне зло, я здесь недавно. И я не знаю, куда мне идти. Потому что с самого рождения вы мною командовали. Улыбнись, откройся, скрести ноги, расслабь киску. Говори мягче, смейся громче, помолчи. Будь уверенный, будь интересный, не усложняй. Будь сильный, не бей в ответ. Будь ангелом, будь шлюхой, будь принцессой, будь тем, чем хочешь быть. Даже президентом Соединенных Штатов Америки. Шучу. Пошли в жопу. Хотите меня убить? Изнасиловать? Зарезать? Застрелить? Вперед! Собирайтесь в банду. Хватайте пушки. Надевайте маски. Хотите, чтобы все было по-настоящему? Ну, попробуйте. Вы же сами всю жизнь меня к этому готовили. Можете убить меня, но всех не выйдет. Включает